Вот, вот. Подкладывай, подкладывай. Горит идеально, костер развели. Сейчас еще побольше сделаем и будем истории рассказывать. О, хорош. Давай, давай. Мне надо сделать, чтобы он был широкий. Чтобы он такой в одной штатке был. Ну, я знаю. Вообще кайф. Водичка, картонка. А, еще там рыхлая вот эта древесина есть. Спички. Еще одна коробка. Все, и это подкинуть. Все. Костер развели. Да. Уху! Охренеть просто. Кайф. Писать. Короче, план такой, чтобы развести костер такого размера. Все горит, все идеально. Такие листья у нас. Такое бревно мы нашли, бревно, блин. Кто-то идет мне. Ну, короче, картон такой, такая коробка еще осталась. Мерик чем-то заниматься, я не знаю. Дым вроде бы убирают, чтобы не видели. Ну, короче, там возле картонного бака, вот прямо возле аэродрома, если пройдешь буквально вперед, картонный бак, и всегда, возможно, ветки будут лежать. Вот такого размера аж костер. И там ты можешь, типа, найти палево. И потом можно со снеками прийти такое распаливать. Все, оставляй. Больше не делай. Охренеть! Водичка, на всякий случай. Дезодорант. Стой, бери. Я попробую. Не надо. Охренеть! Все, кайф. Теперь будем всегда из того картона бака брать, чтобы варить. У нас еще огроменная картонка, и мы только 20 минут валим. Охренеть, она большая. Стой, не ложи, а такой сильный. Ты видишь? Может, давай он так высоко поднимается еще. Давай потушим. Вау, охренеть вообще горит, кстати. Да. Блять, стоп. Пиздец. Оно вот здесь может загореться. Все, давай, пну обратно. Вообще у нас древесина горит. Может даже вот это подложить, стоп. Слышишь собаку там? Может, даже сбоку. Не, она вдалеке, как будто на площадке, знаешь. Да. Что такое? Дым до туда аж поднимался. Только что. Высокий? Да, теперь. У всех костров такой высокий был. И вот еще в нелегалку палим. Охренеть. Конечно. Мы потом будем своим детям рассказывать все, что мы делали. Своим детям рассказывать. То, что мы делали. Так не закрывай воздух, оно не будет гореть больше. Как будет гореть? Все под контролем, братанчик. Да, оно затушилось. Спички новые. Факел. Зробили факел. Ну-ка, дай. Дай. Все, идем освещать путь дымом. Не искрой, а дымом. Здесь одна искра только. Все, давай новое строим. Короче, все, заливаем, все. Так. И мини-факел. Смотри. Так. Сними его, посними. Вот. Нет, его не надо заливать, не надо. Сними его.
Охренеть. Мини-факел. Только камера у меня не прошли. Так, спички тоже заливаем или еще? Спички, да. Можно еще оставить, кстати. Еще в одну коробку сложить. Просто мы еще даже одну коробку не используем. Так, О, чека летит. Что за насекомые летают? Так, это мы выкинем. Это мы в озеро вообще собираемся закинуть. А сейчас все распинаем. Давай, пинаем, Мирик. Я оставлю спички, можно еще потом в следующие выходные сделать костер. Так мы еще будем? Ну, у нас же ничего не осталось, я все залил вообще-то. Так, это мы кинем в озеро по приколу. О, смотри, как про... Прикинь, кто-то это вообще найдет, какие-нибудь скаутеры, которые здесь по ряду живут. Так, это мы запинаем. Это тоже запинаем. Так, это все. Не забудь свою чашку Бургер Кинга и пластик забрать из леса. Все, как? Всё. Блядь, тут спички видно. Давай пинаем, чтобы и спичек не было видно. Короче, да. Вот это я сейчас сложу в одну коробку, оно немного мокрое, но пофиг. Смотри, как будто и не было. Сейчас я дай землю потрогаю. Теплая очень сильно, прям очень теплая. Может еще. Она прям реально теплая, здесь как-то мокрица. Ползает. Ну, короче, да. Лакрица. Лакрица, мокрица. Лакрица. Не засыпай лакрицу. Ну да. Вот такое. Такая поездочка была. Поездочка. Почти, блин, бабахнуло. Давай еще раз попробуем. Да, вот намного меньше, но только что бабахнуло прямо. Где вот это бревно? Я же его в озеро хотел скинуть. Я его уже выкинул. Да? В озеро? Да. Бля. Скорее вон то выкинь. Давай. Нет. Возьми говно. Охренеть, кайф. Блять, оно перевернутое снимает. Как традиция, вот эту обгорелую палку сейчас выкидываем в озеро. Вот это озеро. Кайф. Пошли из леса теперь. Ты его так кинул или просто? Просто кинул. Ладно, все. Конец видео.